Отсылочки. Так, а, нет, 2200 у меня. Но все равно поменьше. Чем что? Нет, у меня меньше нет. Лучше, что у меня есть. Вот это ты сам. Пистолет. Пистолет у меня. Mm. Есть лучше. Пойдем Одно на следующей вещи. А, я его использую. А, да, я согласен с тобой. Его за телефончиком сгоняем. Если он рядом. Ну, 70 метров не так уж и много. Для бойца дивизии. Division. The division. Твою дивизию, Том. Твою дивизию. Кленси. Царство небесное. А чё типа? Ну ка, а я чё типа взять уже не могу? Ты чё офигел? Может там у тебя уже есть? Ну, вероятно. А что там на экране? Есть снайпер? 505. Ну, винтовка. Сейфхаус рядом есть. гов его. Что там заделать? У меня какая-то синяя фигня просто... есть. Я не понимаю, что это. Это вот инцидент. А, ну это, короче, понятно. Чтоб синее вкачивать завершено. Так, серо это то, что мы выполним. Ну, пошли сюда. А, ясно. Сейфхаус это вот это хрен. Все, что Я просто не знаю, что такое сейфхаус по себе. И что -то там увидел? Сейф зон. Ничего-то тут нет, кроме патронов. Асфальт. Ну ладно, погнали. Ой, я помню, это в бате закрыто было. Ладно, куда пошли? Ну вон, И я поставил есть. на карте, видишь? Синенькая, она рядом совсем. А, ну ладно. По всем данным, это зона нет, как бы, к ним... Нет, Что здесь тоже магазины, типа есть всякое дерьмо? как на базе наш. Сколько мусора, вот убраться то вообще нельзя никак. Пипец. Ну и бичевник. О, смотри. Мы станцию открыли, Керман. Годнота. В любом парном пункте предлагается некий набор операций и инцидентов, а также различные услуги. Торговцы, пополнение боезапаса и точка возрождения. Опорные пункты — это мирная зона для игроков, где можно пообщаться с другими агентами или подобрать игроков в группу. Для быстрого перемещения в любой открытый опорный пункт выберите его на карте и нажмите «Квадрат». Вау! А у меня все на английском. Мне нужно озвучивать за Division. В на Ubisoft на позвоните на Ubisoft, я хочу озвучивать. И они такие, ладно, братан, приезжай. Я помню, Огвин озву... озвучивал это все. Волгвина озвучил Ведьмаке? Ты да, Черта Ведьмаке. Толстого. Я не, слышал его. Но я знаю. Я Ого, у меня уже 3000 на кошельке. У меня 2-4. Чувствую себя бомжом. Ничего страшного. Ничего страшного, у меня сказала девушка. Оооо! Смотри-ка, чего я тут находил. Мапа упдейт нас. Иди сюда. Что ты там нашел? Ну, я нажимал на карт. Что там про обстановку? Ну, она тебе типа увеличивает всякое количество. Да, да. В бате А что увеличивает? Ну, тут вот теперь дофига всяких вещей валяется, видно на карте. Да ну это я знаю, это в бате тоже было. Интересно, что карту не показывают так, как показывали в тренерах. Угу. Ну, я так подумал, здесь все равно это более информативно как-то. Ну, там это просто, типа, чтобы красиво выглядело. Я про это да. Ну да, но ну, а здесь, блин, больше информации могут дать. Это как бы плюс тоже защитить дивизион. Да Я просто еще тогда смотрел. Ну, типа, хер а, знаю. Это сделали в угоду информации Мы можем агенту к себе да. прицепить каких-нибудь. Свободная игра популярность темная зона популярности. Немеренные людей играют. Только ты можешь призвать. Ты лидер. Ну, вроде попробовал. Ты можешь выйти вроде как из этого меню. А здесь прикольная музыка, кстати. Ну, у меня ума Внимание, вы покидаете безопасность. У меня здесь такая спокойная музыка, где чувак сидит. Агент, Someday. нам сбросили ящик припасов. Что нам сбросили забрать? ящик с припасами. Нам это по силам. Ааа. Еще пропавший агент обнаружен. Только не понял, где. Иди, короче, меня остава. Я ты агента. Джереми. Мы можем потом сюда вернуться? А, ну вон там стрелка все равно сюда показывает. И дальше куда? Хоть бы направо. Блин, ладно, хер что потом вернемся. Куда я в Другую сторону.